что, друзья, собрал я жеребца на скорую руку. Прикрутил педальсоны, чтобы уже домой его не в руках вести. Скажем так, сейчас поедем. Вот так он, это я еще не готовил, не мыл, не вытирал. В таком вот состоянии вел. Вилочка Marvel Expert Manitou. Резина, конечно, такая, на сезончике, я думаю, хватит, если очень активно ездить. А если не очень активно, то может даже и на 2 посмотрим. Но я хочу потом попробовать потому что я больше, наверное, буду кататься по городу, скорее всего, поэтому хочу попробовать износ больше на заднем. Ну да, все логично. Хочу попробовать дорожную резину. Вот такой мне флягодержатель, ребята, подогнали. Я еще один взял карбоновый мой. Вот сумка, кстати, куда можно будет телефончик прикрепить. Вот, поэтому можете написать в комментарии комп, локаут вилки. Кстати, вилка лочится, по перьям вообще живая, никаких нигде ни царапин, ни сколов, ни ударов. Вот, сальнички тоже масло не пропускают. Ну, я же говорю, так велосипед 2014 года, ну вообще не скажешь. Есть там, да, где-то какие-то мелочи, ответок здесь. Здесь, скорее всего, висел, наверное, датчик от этого компа. Не смогли от него найти. Прикольно, даже лучше, чем мой. У меня где-то сильно валяется, но там экран в 2 раза меньше. Ну, в любом случае, есть телефон. Вот, по закоцкам сиденье немного где-то протерто, скорее всего, падал на эту сторону. Вот здесь все в пределах нормы. Ну, здесь, наверное, от цепи были коцки, наклеили изоленточ. Не буду даже пока его в таком вот состоянии. Задние звезды, да, кассеты или как их называют. Переключатель Durex стиль. Тормоза Shimano. Спереди 180-ка, втулки Shimano XT-шки. Вот. Каретка, педали SLX, передней передачи. Переключатель тоже SLX. Здесь монетки. Тормоза гидравлика. Руль вынос куб. Переключатели Shimano Dior. Вот. И, соответственно, монитор локаут. Вилочку потом под себя настроим, все сделаем. Вот. В каком-то таком вот состоянии я оторвал себе велосипед. Можно будет его привезти, отмыть, немножко очухать. Я думаю, будет еще интересно. Но смысла нет, это же не какая-то там, да, дома квартира. Будем на нем кататься, будем тестить. Единственное, можно будет там поездить, поставить, если что-то где-то будет скрипеть, загнать его на ТО. Вилку нет смысла вообще, там ни следов, ни масла, ничего, поэтому в этом сезоне даже можно будет туда не лезть. Такое ощущение, как будто на этом велосипеде ездили раз в полгода, а все остальное время он стоял в гараже. Вот такой вот красавчик. Веса, по-моему, 12,4, то есть довольно легкий. Резина швальбовская, родная стоит. Вот. Единственный момент, с чем я хочу разобраться, это тормоза. Скрипят они отвратительно. Сейчас я покажу. Я думаю, понятно. Что-то там ребята говорили, можно колодки эти, типа там, что-то выварить их, что-то там делают, как-то вычищают. Но максимум я попробую разобрать и почистить, да, спиртом или каким-то ацетончиком. Как жарко сегодня, 35 градусов. Спиртом или ацетончиком протереть, но я сомневаюсь, что поможет. Хотя, может, он действительно где-то стоял, есть такие легкие следы ржавчины. Ну и потом следующее, что можно попробовать, это можно поменять передние колодки, то есть начать с простейшего, может скрип попадет. Задние на месте, когда тормозишь, тоже чуть поскрипывает, но на ходу не скрипит. Ну что, ребят, если вам понравился видосик, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Ну а я погнал дальше. Решил я побороться со скрипом, скажем так, вначале в домашних условиях, но я что-то сомневаюсь, что это поможет. Ребята что советуют? Как минимум
обезжирить диск, да, взял я тут антисептичек, взял на спиртовой основе салфетки в виде туалетной бумаги и эти плоскогубчики, как они там называются. Но я думаю, это не поможет, потому что, скорее всего, диск вроде и ровный, либо неравномерный износ колодок, потому что даже если не тормозить, то все равно есть вот такой вот скрип. То есть диск где-то с одной стороны прижимается к колодке и, соответственно, вот так скрипит. Ну, хотя, если там что-то у меня получалось один разок нажать, как-то она там, видно, эта колодка переместится и уже не так скрипит, вот как сейчас, но все равно поскрипывает. Задним же все нормально. Вот, я сейчас попробую, скобу вот эту уже выпрямил, сейчас я достану. И что значит советует нам интернет? Что нам советует интернет? Как минимум снять, обезжирить диск, почистить его от грязи. Он такой немножко как потемневший, не знаю, может его прижигали, и поэтому скрипит, потому что типа как... А пройтись наждачкой, но наждачки у меня нет, надо будет съездить в строймаркет, купить нулевочку, зашкурить его аккуратненько, полирнуть, убрать там какую-то грязь, вот, и обезжирить. Да, его после обезжирить его, полирнуть аккуратненько колодочки и тоже обезжирить, и все это дело собрать. Еще один способ нашел, вроде как рабочий, снять колодки тормозные и пару минут их проварить в кипятке, то есть в горячей воде, и якобы это тоже помогает. Я сейчас сниму, посмотрю, что они по износу, покажу вам. И нет у меня наждачки, есть только обезжириватель. Поэтому обезжирю сейчас и посмотрим, даст ли это какой-то результат, но я сомневаюсь. И заодно гляну, в каком состоянии эти колодочки. Скобу я достал. По идее, колодки вот это. Ага, эта штука их сверху фиксирует. Я могу их потом еще не собрать. Буду смотреть видео, как их собирать. Вот я даже сейчас чувствую, зажимает внутреннюю колодку, причем зажимает очень хорошо. Возможно, и у нее меньше износ. У этой, которую прижимает. Возможно, неправильно как-то отрегулированный тормозной, вот этот, как он называется, тормозной суппорт. И, соответственно, прижимать. Я так понимаю, можно открутить вот эти болты и попробовать его аккуратненько отрегулировать. Потому что, судя по тому, что я увидел, как бы зажимает вот с этой, с правой стороны. И как будто поршенек торчит больше, вот этот. Вот здесь, например, не выглядывает поршень, который прижимает тормозную колодку к диску, а здесь он выглядывает на миллиметр, а то и на 2. Может, в этом, кстати, проблема. Может, их просто надо обслужить. Что у нас за колодки? Shimano, кстати, оригинальные. J01S Resin. LG V3. Здесь 2. А здесь... Да, все то же самое. Вот. В таком они состоянии. Хотя по износу. Может, по износу, кстати, и нормально. Не, немножко все-таки на вот этой колодке чуть износ больше. На пару миллиметров. И как-то он выглядит, да? Странновато. Есть такой, как угол какой-то разный. В общем, попробую. Я их сейчас, может, проварю пару минут. Но мне еще кажется, проблема в том, надо просто отцентровать суппорт. Вот. И заметил, что работает только один поршенек. Вот этот вот правый. Видите, он как выдвинут. Типа как прижимать. Не знаю, можно ли нажимать, но я плавненько попробую. Вот он, типа, как двигает диск. Левый вообще не работает. То есть, скорее всего, что-то либо что-то с вот этим калипер, или как он называется, да, что-то с этим поршнячком, может он забился грязью, может там нужно поменять какую-то резинку, ремкомплект, либо просто смазать. Я сейчас попробую снять это все дело, у меня как раз есть единственный ключ шестигранник, который сюда подходит. И аккуратненько посмотрю, аккуратненько попробую поставить вот этот поршнек на место, понажимать, и возможно как-то разработается левый. Тоже там промою, продезинфицирую, обработаю спиртом, протру аккуратненько. Может, где-то попала какая-то грязь. Единственное, что плохо, нету дома нету смазки. Вот, есть только там смазка для какой-то цепи. То мотоциклетная осталась от моего старого Байкевича.
общем, разобрал я это дело, аккуратненько там все почистил, салфеточкой со спиртом протер. Вроде как двигаются равномерно, но правый все равно чуть уходит вперед. Обезжирил колодки, почистил, вот так они выглядят. Проявился их натуральный цвет, скажем так, родной. То есть, ну, это опять же, это не масло, там, это скорее всего пыль от колодок, да, фрагменты материала износа колодок. Вот они стираются, соответственно. Идет пыль, пачкается. В машине постоянно диски от этого темные, если колодки мягкие, очень быстро стираются, соответственно, диски покрываются пылью, особенно передние, на них идет основная нагрузка при торможении. Сейчас аккуратненько поставлю это дело на место, попробую подровнять, посмотрю, как он будет тормозить. Но что-то я думаю, вряд ли эта вся процедура простейшая поможет, и скорее всего придется либо гуглить, читать мануалы, как-то разбирать, и дальше уже смотреть, что с этим поршнем, в нем проблема, не в нем, может там какая-то проблема в этой резинке или в каком-то уплотнительном кольце, и поэтому он там не хочет так активно дожиматься. Вот, и насколько я знаю, вроде постепенно они, да, во время, по мере износа колодок должны постепенно как бы подталкиваться, да, все вот эти поршни подходить чуть ближе, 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 вот, но не знаю, почему правый активно так выезжает вперед, да, а левый нет, возможно, что-то где-то там с какой-то прокладочкой, короче, хз никогда с этим дела не имел, надо разбираться, читать, узнавать, ну, на крайняк, если не получится, поеду, съезжу куда-то в велосервис, чтобы ребята там посмотрели, разобрали и сказали, в чем проблема, да, и что можно сделать, и сколько это будет стоить. И дальше уже буду думать. Предварительно в магазине, где я покупал, с ребятами договорился, если это будет какая-то дорогостоящая процедура, чтобы они там сделали скидку. Вот, так что сказали, да, типа, пойдем на встречу. Потому что вначале они говорили, что это колодки притрутся, но я явно вижу, что проблема тут не в колодках, и это не новые колодки, которые надо притереть. Вот, тут либо с поршняком проблема, либо что-то еще посерьезнее. И даже для таких, как я, криворуких, здесь указано, чтобы в таком же правильном порядке собрать, указано, где верх. Вот, потому что можно и наоборот поставить, если чересчур невнимательно. Короче, судя по виду этого роутера, ну вообще он в отличном состоянии. Там где-то есть парочка царапин на лаке. То есть, а так, как будто, я не знаю, все четненько, наклеечки чистенькие. Ну, это я уже немножко, правда, привел в чувство, но особо основная грязь это просто с колодок. Вот. И диск вот в таком вот состоянии. То есть, да, есть какие-то мелкие, там какие-то царапинки, какой-то налет, сколько смог оттер, но, конечно, бы еще бы не помешал бы нам здесь этот самый наждачка нулевая. Вот, 180 радиус. Поставил тормозной суппорт на место, разобрался, как отцентровать тормоза. То есть центруется благодаря вот этим вот проставочным шайбочкам. Если неправильно назвал, напишите в комментарии, как называются. Вот. И то есть можно двигать, и благодаря вот этим шайбочкам выравниваю диск, чтобы он как раз был по центру тормозного суппорта. Снизу сделал, сверху тоже ровненько, единственное, можно чуть-чуть влево подать. Сейчас еще верхнюю часть подровняю и поставлю на место колодки. Ну, попробую. Может будет какой-то приятный результат. Собрал это дело на место. Аккуратненько все ровненько вставил, разобрался, как эта скоба должна стоять. Вот эта скоба, походу, она как типа играет роль распорочки. Вот эта метка синяя с левой стороны. Точно так же проверил и вижу такую же меточку здесь, на заднем суппорте. Вот. Гуляет вот так вот свободно. Вот эту проволоку, или как называется, проволока скоба, подогнул. Сейчас вроде стоит все ровненько, диск не зажимает. Сейчас попробую, ну, посмотрим. Если их, может, надо там еще чуть прокачать. Читал, что типа я его перевернул, и читал, что нельзя переворачивать гидравлику, потому что там где-то какие-то пузырьки или воздух может попасть в систему. Потом, соответственно, надо будет прокачивать. Ну, типа, лайфхак. Приподнимаешь, держишь максимально высокой точке, да, чтобы горизонтальная ручка была. То есть там на заднее колесо немножко вел, приподнимаешь и несколько раз работаешь, там 10-15 раз ручкой тормоза и все. То есть появился ход, нормально, даже не пришлось приподнимать. Возможно, и с поршеньками все нормально. Вот сейчас, потому что, может, действительно там вот, прижимается вроде плавненько, но тут... Нет, да, вижу и справа, и слева двигается, думаю, вам тоже будет видно. Значит, с поршеньками все хорошо. Может, колодки отсрели, он там стоял пару лет где-то. Вот, сейчас его соберу,
Поеду прокачаю, заеду к товарищу, похвастаюсь своей покупкой. Вот. Да и хочется проехаться. Единственное, что не буду с собой камеру брать, что уже темно, на улице ничего не увидите. У меня еще тем более фонаря нет, поэтому я аккуратненько своим ходом. Единственное, только сзади есть фара. Фонарь сзади, да, спереди фара. Свой не могу найти, поищу, еще положу. Там в старых вещах был прикольный фонарик такой на больших вот этих колбасках. Батарея светил бомбезно металлический. У него корпус сыграл еще роль радиатора для охлаждения. Прицепил уже кронштейн для камеры. Вот, этот комп можно будет снять, так как нет датчика. Я нашел своего старого компа сигмовского, но есть только вот этот модуль на спице, но нет датчика, который ловит сигнал на перевилке. Поэтому буду пользоваться своим старым проверенным временем айфончиком 4. Поставлю туда либо MobileRide, либо еще какую-то прогу, там Витра или Вирта, что-то видел. Вот, и можно будет. Понаходил, кстати, включил свои маршруты. Последний раз я катался летом в 2014 году, 6 лет назад. То есть завязал ровно в то же время, когда выпустили дальний кубец. Вот, поэтому будем восстанавливаться, будем худеть, будем палить жирок. Вот. Поэтому, если вам понравилось сегодняшнее видео, ставьте лайки, пишите комментарии. И до новых встреч, не болейте. Check the mic and make sure it sound right, boys. Ну, в общем, без слов, да? Вы все поняли. Сегодняшняя процедура результата дала минимум, а может быть и вообще 0, потому что точно так же они скрипят. Завтра попробую я еще их отварить, сварить из них какую-то кашу, проварить их пару минут в кипятке, найду какую-то там старую кастрюлю, если есть, вот, и посмотрим, какой будет результат. Следующий шаг, наверное, тоже будет замена колодок на новые, да, может действительно они там отсырели, я не знаю, сегодня еще покатаюсь, подтормаживаюсь, но ночью скрипеть не хочется, так аккуратненько, плавненько их попритираю, вот, чтобы людей не пугать прохожих, поеду сейчас прокачусь, на улице уже ночью люди отдыхают, поэтому плавненько попробую поотрабатывать, аккуратненько передний, может что-то там притрется или сработается, да, сотрется верхний слой на передних колодках, и они будут нормально отрабатывать. Может, действительно из-за того, что у него был простой, очень длительный, они там отсырели, на них что-то попало. Не поможет, завтра их проварю пару минут, и после этого уже поеду в мастерскую, посмотрим, что они там скажут. Либо замена колодок будет, либо, может, что-то как-то посмотрят на диск, но, может, что-то я чего-то там не вижу. В общем, такой вот результат. Так что пробуйте, экспериментируйте. Мне пользу он не принес совершенно. По крайней мере, это обезжиривание. Я протер довольно тщательно, обработал. Единственное, не было наждачки. Ну, я думаю, результат бы не поменялся, поэтому не судите строго.